Здорово. Здоров. Нормально. Камера у тебя хорошая, только э, как там она у тебя стоит так, что потолок не вижу. Ну, может, так. О, да. нормально. Департамент чего? Бога. Хэвэнк. Oh, Крутой департамент у тебя. Как дела у тебя? Да верни нормально, чтобы я тебя видел. Ну что, я с потолком разговариваю, ну честно. О, ну чтобы это было посредине экрана. Нормально у меня дела. Войну воюем, военную. Плохо. Конечно, плохо. Война всегда плохо. Когда закончится все <связь> это? -э ты знаешь, я думаю, когда э последняя империя на этой планете прекратит существование. А ты, как, думаю, а ты как думаешь? Да я ничего не думаю, потому что я далеко живу и не знаю ничего. С США? Одни говорят одно, одни говорят одно, другие говорят другое. Соединенные Штаты? Да я вообще по мелки живу, я давно живу здесь. А откуда переехал? С Ташкента. Ты узбек? Я татарин. Татарин? Да. Это еще прис в Совке переехал или уже после развала Совка? Нет, нет, я 12 лет живу. Ну, мне так уже давно. Ну, не так давно, но хватает. Давно. А как ты думаешь, почему Ташкент э, настолько зависим от Москвы? Разве это нормально? Мне кажется, он почти независим. Когда Каримов был, он вообще независим был от него. Я бы не сказал. Дело в том, что правительство Узбекистана создаёт, всячески создает условия, чтобы люди ехали работать в Российскую Федерацию. Да, потому что нормально не платят, работы нет, коррупция. Ну так это же для этого и делается. А Москва это поддерживает и культивирует. Ну да, за Москвой там много грехов есть. Конечно, много. Вспомни фильм «Белое солнце не Помнишь такой фильм? Ну да. Ну конечно же. Э Жители Средней Азии были негодяями и бандитами, а Сухов был, естественно, героем. Да. Но это же ложь. Ну, да. И это все назвали гражданской войной. Какая же это гражданская война? Это не гражданская война. Это по-другому называется. Оккупация. Ну да, как французы. Как англичане. Правильно. Как те же американцы. Правильно. Союз в насилие. Абсолютно верно. Но только они в этом признались и осознали, а Россия не хочет. Ну, значит, ну чувствуешь разницу? Не, да? Я не знаю. Ну да. Ну как это ты не знаешь? Ну ты не знаешь, как называют жители Средней Азии в Москве? Чурка. Ты знаешь, как украинцев ну, называют жители? Ты знаешь, что поговорка такая есть. Солдаты, Бог вам всем дороже, когда беда грозит. Ну стоите ими, ночи, что же солдат отвержен, Бог забыт. Вот так же здесь живет. Когда им нужно было, они в Ташкент приезжали, их детей всех кормили, посредник со хлеба отдавали, а сейчас Чурками называют. Это мне, конечно, обидно. Меня один раз назвал Чурку, я просто предъявил ему немножко. И там базар такой был. Я говорю, ты обоснуй Чурка. Я только твоя бабушка у меня говорит. На родине. А ты, Знаешь, а ты правило, понимаешь, правило. что им это все равно? Ну, они, они сейчас деградировали. Я сейчас, сколько сейчас общаюсь с россиянами, действительно, они действительно деградировались, Они действительно поехавшие. Это называется импер... это называется имперский шовинизм. Может, по разному называть. Я как-то далек от, от, от политики, от, от, от войны, от политики. Но смотрю, mm. у меня вся Украина, вся Украина родственников. Чернигов, Черкасы возьмем, Запорожье, там родственники жены. Я знаю то, что моя, моя жены, сестры, дети живут от нее уже два с половиной года, не могут попасть. Здесь половина стала российская, стала у, украинская. Украинская. Повезли свиньи. Да? Украинская. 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 Да. Повезли свинью, зарезали свинью, повезли мясо, блин. Целую неделю ехали, пришлось выбрать из мясо мяса. Но я знаю то, что вот моя тетка Сидела два с половиной месяца в подвале в Чернигове. За что? Почему? Чернигов, что он там? -то? Что там военного есть? Разве, ну, а разве важно, есть там что-то военное или нет? Вот скажи мне, разве это важно? Разве имеет право в 21 веке страна одна нападает на страну другую, называя ее братской. Разве это можно? Ну, и скажи позбили. мне, а разве не нормально, что на территории Украины есть какие-то украинские военные объекты? Они ну, же украинские. Страна, но они, она другая страна, она же не имеет права что-то иметь. Конечно, конечно имеет. Поэтому отделились, чтобы каждый свой хотел. Хотел бы свой дело. Ты немножко меня не понимаешь. Я понимаю, понимаю, понимаешь. Почему-то Россия решила, что все бывшие республики СССР, а до этого части Российской империи, это их собственность. Но это же не так. Ну да. Вот, конечно, да чего отделялись. Ну зачем отделялись? Потому что хотели свободы. А теперь свободу. Понятно. А теперь эту свободу оплачиваем кровью. Ну это правда. Ну, я тебе скажу так. А ты откуда? А ты откуда? Я украинец, но я из Белгорода. Из Белгорода? Но я украинец. Тяжело там, да? Но я украинец. Понятно. Тяжело там, да, сейчас в Белгороде? Да пофиг. Если Украина победит, я это переживу. Понятно. Хотелось бы быстрее мира. Хотелось бы быстрее приехать. Ты, неужели ты не понимаешь, что не будет никакого мира без победы Украины? Эта война продолжится. Если Украина не сможет ну да. одержать победы, эта ну война да, не остановится. Русские, русские не понимают, что там, еще начнется партизанщина, уже давно началась партизанщина. Абсолютно верно. И это не успокоится, это не успокоится все это. Абсолютно верно. На землях Украины больше тысячи лет война идет. Они, они не сдадутся. Понятно. Ладно, пошел до да, работы собираться. Давай, давай, Чикаго. Давай.